Всем привет, сорвался ветерок такой интересный. А ну иди давай чуть-чуть полетай. Может хоть один умный полетает. Ай, зараза, это стрижей миллион, а? Сразу стрижей миллион. Сразу, понимаете? Ай, зараза. Так, ну как же мне их зафиксировать? О, муренький пошел. Чтобы не угнали его, этого муренького. Придурки, они налетают вообще. Думают, что это копчик. Начинают это гонять. Когда 2-3 голубя стоит, то они не так. А да вон, смотри, один он залез, и вон они его гоняют. Сейчас поближе сделаю. Зараза, гля. Все гоняют голубенка. Заразы такие. Ну, у них свои приколы у этих дурачков. Вон он тянется. Ближе сделаю. Да вроде идет. Ох, и ветер сорвался. Смотри, как давит его. Того голубенка. Ох, и ветер, смотри, что делается. Блин. Сейчас еще малышей мне поугоняет. Нифига себе. Ах ты, заразный падла этот ветер. То вообще нету. И глянь белого. Ай-яй-яй. Где он вылетел? Вот тебе и все. Сдувает, видите? Муренький тут идет вроде, натягивается. О, он там тянется, бедный, блин. За проводами там где-то. Ну так вот. Ну ничего, ничего. Они же должны как-то тренироваться. Но вот эти что стрижи, он там опять его, смотри, сука, в оборот берут его и все. Гадюки, а? Как он голубей вроде видит. Фиг его знает. Ну такие приколы. Ну пара тоже по вилкам какой-то он пошел. Ай-яй-яй, опять смотри ветер. Сейчас еще эта пара залезет, блин. Смотри, смотри, что делается. Полное небо стрижей. Все, того Мурова, наверное, сейчас угонят. Не знаю, что делать. Ну, муренький тянется вроде. Так, один голубенок какой-то. И сплошьёнок где-то вот он. Ай-яй-яй, гады такие. Ну тянется, тянется тот малой. Ну так вот. Так, ну эти вроде пара. Не, один залез, зараза. Сплошненок подбирается. Муренький где-то все сдался, наверное. Один он
Муренький где-то шел, короче. Сплошненков гоняют. О, сплошненок ниже, по вилочке. О, оно начинает, короче, сдаваться. Налетели на него. Где-то здесь он. Вон они, миллион их, подлюк этих. Так, натянулся этот по вилочке, вот подошел, и муренький выскочил оттуда из-за проводов. Ай-яй-яй-яй. Так, вот один, и он муры ползет. Выдержал, смотри. Они когда тут пониже, они не так их гоняют, эти придурки. Нифига себе, 5 минут, блин, тут наснимал, чего попало. Так, сейчас посмотрим. Вот так сделаю, чуть-чуть приближу. Сейчас будет слетать, может, чуть ветерком хоть на перелете их еще. Минутку-две. О, дает ветер. Бля, какой. Ух, красавец. Они не голодные, но... Так чисто рассмотреть. Короче, муренький пришел, но не выдержал, там на провода он сел. Может, видно отсюда будет, вот там на проводах, на высоковольтных. Сел муренький. Сейчас покажу, он там сидит. Вон там видно его. А уже все в линьку пошли, сейчас через пару недель все повырываю, хвосты им. А может и раньше даже. Жара началась, никакого уже нету. Ни полетов, ни перелетов. Это просто что ветер сорвался. Так я немножко поснимал. Муренького этого загоняли, эти стрижи прибацанные, что он теперь... Вот этот что ли летал по вилочке? С проводов боится он слетать. Вон он сидит. О, я полное приближение сделал. Хороший голубончик такой. Ладно, ребята, всем привет. Вот это и весь гон. То тянуло, то стрижи погнали, то ветер был, то теперь стих. Ну, короче, полная фигня. Ну, какой-то голубенок легенький такой. Все, всем привет.